Ассаламу алейкум, витаю вас, друзья. Сегодня 13 марта 2024 года. С вами снова я, Аслан Арцуев, на канале в YouTube Реалити и на канале TikTok Аслан Арцуев. Время 14:52 по Берлину и 15:52 минуты по городу Джохару. Друзья, я вас всех сердечно приветствую. Сегодня у нас будет тоже стрим посвящен событиям, происходящим в фашистской России, событиям, которые сегодня вынудили Путина рассказать о том, что он готов применить ядерный удар. И давайте обо всем об этом поговорим. Вы задаете вопросы, я в силу своих возможностей на них отвечаю. Также вы можете комментировать, задавать темы, и мы будем все это вместе обсуждать. Слава Украине, все будет Ичкерия. Давайте, друзья, продолжим. Перед тем, как начать, пока мы все тут собираемся, сегодня снова у меня днем незапланированный стрим, я вам хочу рассказать о сводке Генерального штаба Вооруженных сил Украины, о потерях фашистов, оккупантов за прошедшие сутки. За прошедшие сутки уничтожено 980 оккупантов, 5 танков, 20 боевых бронированных машин, 32 артиллерийские системы, 1 РСЗО, 2 антиаэркрафт, 22 БПЛА, или 22 БПЛА, 1 крылатая ракета, 62 автомобильные техники и 8 спецтехник. Слава Украине! Слава ЗСУ! Шамсаду алейк салам! Машвод! Так. Сегодня перед самым началом своего стрима посмотрел интервью, не все, чуть-чуть только, посмотрел его, и где Путин дает Киселеву интервью и говорит, что ядерное оружие готово к применению. Представляете, ядерное оружие у них готово к применению. Ну что ж, если вы готовы, то мы тоже готовы, ответят ему на Западе, да. И все. И не будет больше Путина, не будет больше ФСБ, не будет больше террористов. И заживем, может быть, нормальной жизнью в конце-то концов. Весь мир вздохнет. Вздохнет. Друзья, заходите, скидывайте информацию. Ну, сейчас пока нас мало, только собираемся. Скидывайте информацию о событиях, которые происходят на России. Это важно. Важно нам все это фиксировать, важно напоминать. Русские идут. Эту фразу я много раз слышал от русских на митингах, они об этом говорили, расклеивали листовки и так далее. И русские националисты, которым является Капустин, один из тех, кто сейчас сражается за свободу русских, они говорили всегда: русские идут, русские идут. Идут русские, идут. Посмотрим, есть ли там русские, которые их встретят. Вот что интересно. Вот что интересно, да. Русские идут, да. Посмотрим, встретят русские или нет, да. Так. Нам снова, конечно же, разные эти подхолопные начинают заходить, писать комментарии. Ну, как обычно, у них все по старой схеме. Так, стирального порошка. А вы знали, что Крым наш? Конечно, это украинский Крым. Конечно, знали, что Крым наш. Слава Руснеду! Слава, слава, слава! Я вам новую кричалку придумал для Ахмат Силовцев. Смотрите, они говорят: Ахмат Силас, Россия немощь. Аллаху Акбар. Вот вы должны будете в следующий раз так говорить: Ахмат Силас, Россия немощь.
Локбар. Поняли? Вот я вам кричалку придумал новую. И вот слава Русне, тоже хорошая кричалка. Ассаламу алейкум. Валейк салам. Все хорошо. Хотя вряд ли что-то отмоет Русню. Да, Шамсад, мне знаешь, что интересно, Шамсад? Мне интересно, конечно же, мнение о Чеченской Республике Ичкерия, вот этих представителей РДК, Легиона Свобода России и Сибирский батальон сейчас новый есть сформированный, Сибирский батальон. Конечно, мы делаем одно дело. Что бы там ни было, мы делаем одно дело. Кем бы они ни были до этого, до сегодняшних событий, кем бы они ни были. Сегодня мы делаем одно дело. Но после того, как мы сделаем это одно дело, если люди, у которых в названиях там Легион, Цезарь, да, они там друг друга так называют, это такие имперские названия из Римской империи. И это очень ярко демонстрирует русский менталитет вот этих ребят. Потому что я не представляю, чтобы чеченцы называли себя там, в Украине, например, там есть батальон шейх Мансура, мы называем своими там героями, имена даем им и так далее. А русские дают не именами Суворова, там, не знаю, Жукова можно называть или нет, конечно, палач еще тот, ну, какого-нибудь русского другого полководца, не их или там лидера какого-то русского, а называют почему-то легионы, цезари, там позывные. И это меня смущает, потому что я против империализма, против русизма, который достал нас всех. И я надеюсь, что эти ребята выскажут свою позицию по Чеченской Республике Ичкерия. И вот после этого я, конечно, бы двумя руками поддержал бы их, потому что парни реально герои. Реально сегодня пересекли границу, так напугали Путина, что он начал визжать. Ну все, что еще могут они сделать вот лучшего, что они уже сделали? Путин визжит от страха, можете себе представить? Он угрожает атомной бомбой. События разворачиваются очень-очень стремительно, друзья. Очень стремительно. Мы все должны быть готовы к чрезвычайным ситуациям. Ситуация реально очень серьезная. И тех, кто живет в фашистской России, они тоже должны понимать. Вы находитесь сейчас в зоне турбулентности, очень серьезной турбулентности. Ассаламу алейкум. Алейкум. Максим, готовься, скоро придут. Скоро придут. А то в прошлый год, говорят, Белгород взяли. Нет, Белгород не взяли. Ну, скоро возьмут. Нет им доверия там. Больше чеченцы не поведутся на красивые разговоры. Цель дашу. Да, тишем, бать, те же имперцы. Тишем, дайма полностью тишуется. Они уqdat шамсат. Ой, ну, хельчи тишем тверду. Amma таган царе уqdat шельча. Дигдуэл, мегерду и шадега, нацауш, шадега, меркельцедеч, шадега, столты уацедульштат. Ишт как-то так делал. Шухет дух. Евреиш бонах. Сун адмаш дуй, вообще милуха ом евреиш нах, бюнах ете хонтов. Евреиш суна бюна гаски хит. Реск хитсон. Да, реск адабитан. Евреиш бючой. Говорят, и ту реск шала бьёсак хитсон. Он хунтрит хаем, потому что шиент я динек и дмоги чвала, да, цуну адамек жду. Видите? Кто приди? Рагнар, он умацаха, давала поймаш, я жюкти хилла, духо, шо жюкти хилла поймаш. Жюкти хабай не поймаш, хабай не бош. Авала арбуаша байан духо нах, дава пальцы бьюч.
Давай делать, что надо. Сейчас сам дюйте мочь, да, я хекал да, что я образование, я что я китам бать, что хун расқи жүкти цабла, хо извол расқи вон дахала, хун расқш, хун цая жүкт шумца динеша, жүкт инис расқш, цая уровне вабаля шуё, хакира дуг датсон, китё, хакира дуг дат кёрчу хекал дат, ида китал, шен расқш дич имекш долшу дат, Amerika utser jo jukti utser, wo zu rasqshan hum tsal, rasqshan hum al shu tsadah, qitishu, rasqshan hum al dada tsadah shu, хочу комментарий yazim. Дерзкий накца улшу. Дякую, меня себя подстригли. Да я улиш, да, делдеш, аш ючил хабаш ладиях. Так, друзья, давайте перейдем от этих балаболов, которые отвлекают нашу тему от фашистской России, переключая нас на евреев, американцев, кого угодно. Они на задании, да. Они на задании, да. Цундейла адбитер бывает, задание обеш. Сергей Алешин, ну все, я здесь шукис дина цадубо масера. Сергей Алешин, и тролль, шушай никца хюц, бедая, тачуе, да. Бьешь, а что я? Ну, давайте посмотрим, что тут. Вот так, наверное, устроимся. Резкий лиш. Марильцу резкий лиш. Нахьёцум. Бешхильц аджимал. Марил резкий лиш. Резкий лиш. Я душун. Kira dua grill, tajim noçeriler degde diyor. Путин затеял спецоперацию, не подумав о последствиях. Теперь ручки дрожат, все ядерные бомбочки. Да, испугался очень сильно. Очень сильно испугался. Очень сильно. Амин. Теу. Аллаху Акбар. Так. Валейкум салам. Совершенно верно, чеченский сионист, совершенно верно. Дякую, брат грузин, хакер. Я не знаю, о чем вы говорите. Про какой-то маглот, не знаю. В России уже Воронеж бомбят, а они все за Палестину переживают. Максим, как верно сказано, абсолютно. Как верно вы сказали, абсолютно точно.
Им уже самим прилетает, уже Путин сидит, трясется, ядерную бомбу достает. Они мне тут за Палестину топят, за еще что-то топят. Ну просто. Да, вообще просто красавцы, да. Так, ну как я вас учил, да? Ахмад Силас, Россия немощная, Аллаху Акбар, не забыли? Давайте, повторяйте, будете всегда повторять. Ахмад Силас, Россия немощная. У раба нет чувства собственного достоинства и не может быть. Абсолютно так, абсолютно. Откуда у раба может быть чувство? Если бы у раба было бы чувство собственного достоинства, он бы сражался бы и вышел бы из рабства, вы понимаете? А человек, смирившийся своим рабством, он, конечно, теряет свое собственное чувство собственного достоинства. Так. Хочешь, чтобы... Так. Ты же... Так. Как вы относитесь к русскому народу? Конкретно к людям, а не к правительству. Валерий Петин, я отношусь ко всем народам одинаково, абсолютно так. Единственный вопрос у меня стоит к русскому народу, к российскому, и к дагестанцам, и ко всем остальным, которые там проживают, которые убивали мой народ. Понимаешь? 300 тысяч вы нас убили. Всех, и русских, и чеченцев, всех наших граждан Чеченской Республики, Ичкерии. 42 тысячи, среди них дети. И у меня отношение ко всем россиянам через эту призму. Я не виню всех россиян. Я знаю, что все русские в этом не виноваты, все россияне в этом не виноваты. Но я знаю, что пока россиянин не высказывает свою позицию по этому вопросу, у меня остаются к нему вопросы. Понимаете? Если он говорит, что никаких вопросов, я признаю, что мы совершили геноцид военных преступников, которые это совершили, я называю военными преступниками, и в случае, если их вина будет доказана, мы готовы их выдать в Гаагский суд или передать в город Грозный, город Джохар, бывший Грозный, для того, чтобы вы сделали суд над ними, провели в соответствии с международными стандартами суд над военными преступниками. Эти люди для меня являются абсолютно своими, лояльными, никаких вопросов у меня нет. Но если начинает кто-то мне рассказывать, что там чеченцы там захватывали какие-то там их коровы, людей, там еще что-то делали, что не все так однозначно, что там Чечня, она там не так вышла из Советского Союза, которого, кстати говоря, уже не существовало, когда Чеченская Республика, и все народы объявили о своем суверенитете и независимости. Вот когда такие вещи говорят, все, тогда я даже тоже такой же имперец, такой же начинает. Ну, вину нужно признавать, нужно, чтобы у людей было мужество признать вину. Нужно признать. И нужно покаяться, как Вилли Брандт когда-то покаялся, стал на колени перед еврейским мемориалом за Холокост, то, что они творили. То же самое вы творили с нами. Но вам в голову даже не придет. У вас будет оскорблением, если сказать, что перед чеченцами нужно встать на колени, извиниться за то, что вы с нами совершили. Вы даже не знаете, что вы с нами совершили, понимаете? Многие даже не поверите то, что вы с нами совершили. Знаете, не потому, что вы не видели, не искали или не было этой информации, потому что вам было плевать на это. Вы не можете в голове признать, что чеченцы были правы, и вы их незаконно убивали. Массово, жесточайшим образом. Понимаете? Вот в чем вопрос. Если вы это не признаете, а мы это знаем, мы знаем, что вы над нами творили. Я здесь сижу не потому, что мне, как многие говорят, платят американцы, там еще кто-то. Мне никто не платит. Я, наоборот, все свое вкладываю сюда, понимаете? Я бросил работу, прежнюю жизнь. И вот 10 лет с момента начала вот этой русской агрессии, 9 лет, как я выехал сюда, занимаюсь вот помощью Украине. Хотя некоторые украинцы очень по-свински по отношению ко мне себя ведут, некоторые. Но это не важно. Это не важно. Важно то, что нужно остановить империю. Нужно рассказать людям, нужно рассказать Западу,
первую очередь тем же американцам. Мы говорили миру и всему миру говорили. 30 лет назад, в 1994 году, наш профессор Абдурахман Автарханов рассказывал, что Россия в открытом письме Ельцину за 4 месяца до начала широкомасштабного вторжения российской банд-армии в независимую Чеченскую республику Ичкерия, он писал отсюда, с Германии, он проживал здесь, писал о том, что Россия превращается в Третью империю. 94 год, лето. Россия превращается в Третью империю. После царской, так называемой Российской империи, Советской империи, сейчас новую, советско-фашистского типа. И все к этому шло. Я это сам фиксировал, как чеченец, проживавший в Москве, общавшийся, работавший, учившийся. Я фиксировал, что вы к этому готовитесь. Ваша страна готовится к воссозданию новой империи. То есть от демократической России, которую вы создали, КГБшники точнее, они развалили Советский Союз, воссоздали демократическую Россию, чтобы весь мир им помог снова обмануть всех. А план был, далеко идущий план был. Еще в 94-м, еще раньше это было понятно некоторым, кто следил за этим событием. Но вот у нас есть документ, о котором пишет Абдурахман Автарханов, что Россия создает новую империю советско-фашистского типа. Сейчас нападение на Украину это было завершающей стадией, потому что империя без украинской истории, настоящей, великой, как настоящая, честная, если она честная, она великая у любого народа, эта история. Без вот этих всех обманок, там всего-всего, которые всегда переделываются. Пускай она будет не очень приятная, но иногда, может, она даже будет преступная в определенные этапы, эта история. Но она настоящая, и это важно знать, чтобы не повторять ошибки. И вот теперь мир заговорил об этом. Понимаете? И говорят там, ну что вы говорите, и ничего не имеет значения. Имеет значение. Слова имеют значение. В советское время КГБшники боялись не пуль, а слов правды. Как сейчас они не боятся пуль, они боятся слов правды. Понимаете? Но сейчас русские вошли. Что на это вы скажете? Что вы на это скажете? Русские вошли. Русские, настоящие, из крови и плоти, которые хотят свергнуть. Они обещают русским свободу слова, свободу выбора, свободу передвижения. Вообще полные права обещают эти люди. Это военные, заметьте, это еще не демократические там настроенные товарищи. Это военные. А как известно, среди военных, военные защищают демократию на Западе, а у себя они не практикуют эту демократию. И если нам говорят эти люди, ну и идут, рискуя своими жизнями, я считаю своим долгом, при всем при том, что я категорически плохо отношусь к нацистам, к фашистам всякого толка, особенно это касается русистов, от которых мы пострадали и страдаем на протяжении 4 веков уже. При всем при этом, не зная даже их позицию по Чеченской республике Ичкерия, я считаю своим долгом сегодняшним стримом их поддержать. Если они будут фашистствовать по отношению к чеченскому вопросу, они услышат от меня то же, что услышат все остальные фашисты. Но на сегодня я вынужден поддержать их. Дойдет ли РДК до Кремля, меня спрашивают, добро с кулаками. Я не знаю. Я название ролика, сперва я назвал «Русские идут», а потом для большего привлечения вашего внимания я назвал «На Москву». Ну идут же русские на Москву. Обмана же нет. Так, давайте почитаю ваши комментарии. Приветствую, Давса Киев, давно вас не было. Конечно, можно, хакер. Вопрос, именно этим мы тут и занимаемся. Задаем и отвечаем на вопросы.
Здравствуйте, говорит. Очень хороший вопрос, Ольга. Конечно, очень-очень такой махровый такой уже вопрос, конечно. Здравствуйте. Ответьте, пожалуйста, правда, что Дудаев призывал уезжать русскоговорящее население из Грозного и, в частности, из Чеченской республики Ичкерия, вы забыли слово, чтобы построить Исламскую республику? Дело в том, что когда вы говорите просто Чеченская республика, вы говорите, что мы часть вашей России. Это вы так незаконно вписали нашу страну, вашу конституцию. А наша Чеченская республика Ичкерия, которая была в январе 94-го именно переименована в Чеченскую республику Ичкерия, называется именно так. Чеченская республика Ичкерия. А давайте поговорим об построении Исламской республики Джохаром Дудаевым. Джохар Дудаев, в отличие от террориста Путина, не был диктатором, не был единоличным владельцем, властителем Чеченской республики Ичкерия. Хотя, конечно, его авторитет и его уважение чеченцев было неимоверным. И отдавая свои жизни, чеченцы в последующей войне показали, что не просто Джохара Дудаева там какие-то эти выходят, помните вот эти путинги, когда на митинги выходят под угрозой увольнения с работы там, или за 100 рублей. Поэтому Джохар Дудаев был лидером чеченского народа. Он, несмотря на такую поддержку, был всего лишь президентом. А наша конституция, которая не пустой звук, как российская конституция, гласит, что Чеченская республика является суверенным Ичкерия, суверенным, независимым, правовым, демократическим государством. О Исламской республике ни президент, ни кто-либо не говорил и говорить не имел права. Это выбор народа. Для этого должен был быть референдум, там все остальное и так далее. Поэтому, конечно же, это абсолютно не так. Во-вторых, давайте к первой части вашего вопроса вернемся. Вы говорите, русскоговорящее население он призывал уезжать. Дело в том, что в нашей Конституции, в соответствии с Конституцией Чеченской Республики Ичкерия, все граждане, проживающие в Чеченской Республике, равны, вне зависимости от их религии, национальности и так далее. Более того, у нашего президента супруга была русская. Она есть, я с ней знаком, очень любим, уважаем нашу Аллу Дудаеву. Чтобы вы понимали, что у этого человека, у Джохара, было 3 детей от русской, у него, соответственно, фашизма, негатива у него быть не могло, правильно, если у него живет женщина, с которой растит ему детей, это мать его детей. Поэтому это даже близко этого не было. В соответствии с нашей Конституцией, как я сказал, все люди равны. Вот по сравнению, конечно же, если не сравнивать с Российской Конституцией. И несмотря на то, что все люди у нас равны, русских людей, наших граждан, Джохар на какое-то время поставил даже выше обычных людей. Не ниже, а выше. Понимаете? Это чеченец, который вас ненавидел, всех убить хотел и так далее, якобы. Так вот, это было сделано из-за того, что российская пропаганда днем и ночью, как про распятого мальчика сегодня мы в этой Украине увидели, рассказывала, что русских убивают, насилуют, грабят, там 3-10. Одновременно с этим нужно признать, что и грабежи были, и убийства были. Не массово, конечно, но все это было, потому что Россия засылала нам... Вы можете это сейчас уже точно узнать в интернете, есть много свидетельств на эту тему, когда засылали агентуру свою для повышения криминогенной обстановки. Как сейчас это в России будет происходить, то же самое происходило в Чеченской республике Ичкерия. И тогда Джохар Дудаев создал специальную комиссию, которая занималась именно посягательством на русских, на наших граждан русской национальности, русскоязычной национальности, не чеченской национальности. Понимаете? Это абсолютная правда, это все проверяется документами, потому что ваша ФСК, тогда эта террористическая банда называлась Федеральная служба контрразведки, которую
Джохар наш очень метко обозвал фанерно-спичным комбинатом, и после этого они ее переименовали ФСБ. Вот это ваше ФСК раздувало так конфликт, что такую истерию нагнетало, что русских убивают там и так далее, что наши соседи русские боялись выйти из дома, когда ничего не происходит вокруг. Понимаете, как сейчас это было в Украине, мы все это видели. Поэтому это абсолютная ложь, то, что говорилось про чеченцев, про Чеченскую республику Ичкерия. Это абсолютная неправда. Абсолютнейшая. При всем при этом я не отрицаю криминальной ситуации, и в том числе и чеченцев, не только засланных к нам. Потому что развал Советского Союза, посмотрите, что было в самой России, в вашей России, что было. Посмотрите, криминогенная обстановка, убийства, группировки и так далее. У нас не было группировок. У нас была одна группировка Руслана Лобазанова, которая абсолютно полностью управлялась, вооружалась, финансировалась террористической бандой ФСБ и ГРУ. Понимаете? Вот какие у нас банды были. У нас вообще, мы, чеченцы, не склонны к криминалу. Да, у нас есть и дерзкие парни, и все такое, но мы не склонны к криминалу, по большей части. И у нас здесь треть народа, 300 тысяч нас здесь находится в Европе. И обратите внимание, это треть народа, это не просто 300 тысяч. Это как если от русских взять 30 миллионов. Вот у вас 90 миллионов, вот из вас взять там 30%, ну, 27 миллионов, допустим, вас. Вот если вы сюда приехали. И это огромный срез народа, правильно? Треть народ, 30%. Огромный срез. Так вот, здесь, в Европе, да и вы у себя в фашистской России не найдете показателей криминальных профессий чеченцев. Понимаете? У нас нету здесь вкладов в какие-либо криминальные направления. Там, кража из домов, угон автомобилей, там, я не знаю, заказные убийства, там, крышевание, там, третье, десятое. Да, чеченцы, кто занимался криминалом, вынужденно, находясь в фашистской России, потому что кормиться, проживать как-то нужно было, и вы сами предлагали нам, мне лично приходили, говорили, ты ж чеченец, там, иди выбей деньги, там, позвони, сделай звонок, тебе же достаточно позвонить, он все, испугается, отдаст, и так далее, и так далее. Вот эти люди, да, они имеют у нас свойство там более таким разбой. В России это может чаще всего, чем кражи. Это будет разбой, грабеж. Это есть. Криминал есть у всех. Но вот чтобы статистика в Европе поднялась, да, вот, например, грузинам, грузины, не обижайтесь только, это правда. Когда Грузии открыли безвиз между Евросоюзом, грузины, здесь поднялась волна просто краж из домов. Машинные кражи из домов. И с этим боролись очень усиленно. Поэтому у нас этого нету, я хочу сказать. Я не говорю, что там кто-то лучше, кто-то хуже. Я говорю, что вот такой статистики вы не найдете, что чеченцы занимаются там, я не знаю, грабежами, кражами, убийствами. Что вот они появились, 30%, это большой срез чеченского общества. Мы самые законопослушные граждане в бывшем Советском Союзе. Я это ответственно утверждаю. Чеченцы самые законопослушные. Понимаете? Мы соблюдаем свои, мы должны уважать эти законы. Извините, если мы не уважаем российские законы, то если вы их сами не уважаете, эти законы, то мы не обязаны их уважать. Вы наш враг, вы наш оккупант. И если вы думаете, что вот там все забылось, нет, мы не как вы. Это у вас может произойти геноцид, вас могут уничтожать массово. Вы можете готовить себе там эту сумочку, которая у вас утром дверь не закрывает, за вами НКВД придет. Вы даже дверь не закрываете, вы готовы сидите. И забрали отца, его сразу же расстреляли. Сын сидит дома, курит папироску, да, ну что поделаешь, там выпил 100 грамм, сидит, переживает, да. Чеченец не такой, абсолютно не такой. Чеченец, он не будет выпивать 100 грамм, он просто это спрячет далеко и будет готовиться к тому моменту, когда он возместит то, что ему сделали. Понимаете? И хорошее, и плохое. Особенно если плохое. Если вы убиваете чеченца, то его брат, его отец, его сын,
посвящают всю свою жизнь, чтобы этому восстановить эту справедливость, сатисфакцию. Понимаете? Ну ладно, перехожу уже в разные другие темы. Давайте почитаю ваши комментарии, друзья. Пишите комментарии, распространяйте ссылку на наш стрим. Пусть больше людей узнает правду, друзья. Тех, кто находится в фашистской России, тех, кто находится во временно оккупированной Чеченской Республике Ичкерия, не пишите комментариев, не ставьте лайки, не распространяйте ссылку на наш стрим. Все остальные, пожалуйста, помогайте распространять правду. Пусть больше людей узнает правду. Я надеюсь, Ольга, я ответил на ваш вопрос. Так, друзья, очень много комментариев. Слава Украине, героям слава, Шамсад. Свободу Ичкерии. Да, аминь, демократ. Базука, не Ахмад сила, а Ахмад силас, Россия немощь. Я же вас научил, елки-палки. Сколько вам надо повторять одно и то же? Я служил ночи, говорит Юрий Эдуардович. Я служил с ночи, с чеченцами, то есть. Более честных людей я не встречал. Да, Юрий, и иногда эта наша честность, если честно, она переходит в наивность даже. Потому что, ну, не знаю, вот такие мы привыкли верить слову, которое нам говорят. Ну, пока мы не узнаем, что нас обманывают. Ну, не дай Бог, после того, как мы узнаем, что нами манипулируют, все, никогда мы ему больше доверия этому человеку не доверимся, никогда. Боже, храни Америку. Совершенно верно. Так, ну что ты, россиянцы, ну что, вы готовы к ядерному удару вашего президента по Западу? Готовы? Ответку получить готовы? Слава Русне! Слава, слава, слава! Аслан, пора на фронт, не? А что, я не на фронте, что ли, ты думаешь, а? На фронте, знаешь как, тебя хотя бы не знают в лицо, не знают всех твоих, да, ты комбатант, ты законная цель, ну и я для них законная цель, потому что у них нету никаких законов, никаких правил. Это ублюдки самые конченые. И военный, например, может принять участие в боевых действиях и после этого уйти в отпуск, на пенсию, получить ранение. А я так не могу. И ты мне говоришь, какой фронт? Мой фронт самый важный фронт. Не волновайся, Дион. Если бы он не был бы таким важным, вы бы так не визжали бы на моих каналах, приходя сюда, пиша мне столько бреда, запрещая меня во всех своих фашистских руснях там и всем остальном, да.
Валейк салам, Убек Алимов. Друзья, распространяйте ссылку на наш стрим. Сегодня мы посидим немножко, пообщаемся. Вчерашний наш стрим, дневной стрим, который мы завершили, он набрал почти 400 тысяч просмотров. Вышел в топы. За вчерашний один стрим только, не тот, с которым мы вчера с Аядом на платформе проводили, а тот, который вот я проводил днем с вами. Более 2000 человек подписалось. Я всех, друзья, приветствую, всех подписчиков. Наш канал был всячески запрещен на территории фашистской, и до сих пор запрещен. Нам всячески перекрывали кислород, душили наш канал. Но сейчас, слава богу, сейчас все развивается, все, опять мы вышли на старт, взлетаем, и так что все отлично. Кстати, спасибо, Анастасия, за подарки вам, огромнейшее всем спасибо. Слава Украине, все будет Ичкерия, и Аллах благослови Америку. Поэтому, друзья, давайте, пишите комментарии, распространяйте ссылку на наш стрим. Ставлю ставку, говорит, еще полгода, и он будет грузом 200. Брайан, я думаю, ты проиграешь. Дело в том, что уже 5 лет вы мне грозитесь. 5 лет. Все эти там якобы чеченцы, сражающиеся за Чечению, якобы там ваххабисты, якобы ичкеристы, якобы кадыровисты, якобы путинисты, ГРУшники. Вы все мне угрожаете уже 5 лет. В конце концов, полгода ты можешь просто, да, конечно, рано или поздно, может, у вас что-то получится. Это не значит, что у вас это получится, потому что я готов вас встретить, понимаешь, во всех смыслах этого слова. Но, с другой стороны, если это получится, то это может затянуться больше, чем полгода. Понимаешь? Поэтому не спеши ставить, не спеши. Не будь таким азартным. Не будь таким азартным. Да. Про Узбекистан я могу сказать только самое хорошее. Про узбекский народ я могу сказать. Про вашу власть не ждите, не скажу хорошего. Гилберт, спасибо, дался Баркал. А вас народ поддерживает вас? Конечно, Влад, конечно поддерживает. Конечно. Меня мой народ очень любит. Несмотря на то, что вы все со мной, что делаете, да. А если еще вы меня убьете, я стану героем, понимаешь, для своего народа. Еще больше любить будут, понимаешь. Это же круто, да. Главное, что каждое слово, которое я вам сказал, оно дошло до сердец чеченцев, и не только чеченцев. Ваша фашистская русня признана миром, ведущая империалистическую войну. Об этом я кричал очень давно, и мы, чеченцы, 30 лет об этом трубили. И мир услышал нас. Все, мы достигли своих целей, понимаешь? Механизм запущен. Уничтожение террористической банды ФСБ, привлечение к ответственности военных преступников неотвратимо, вне зависимости, жив Аслан или не жив, понимаешь? И это для меня важно. Мне важно, чтобы после моей смерти империя страдала от меня. Вот что мне важно. Дениза, спасибо за подарки. Буля Сергей, спасибо. Русская пропаганда сейчас начала работать в Средней Азии, в Кыргызстане. Да, будут. 100% будут. Они будут сейчас, вот Путин очень испугался. Вот то, что вот сейчас вот эти русские добровольцы с территории Украины зашли на территорию фашистской России, это просто в панику вводит Путина. Дело не в том, что их там огромное количество этих зашедших. Я не знаю, сколько их. Эта информация 100% секретная. Мы пока этого не узнаем. Дело в том, что русские поддержат этих русских. И я вас призываю, русские, если у вас есть хоть капля совести, человечности, инстинкта самосохранения, поддержите своих русских. Я не знаю даже, как они к чеченскому вопросу относятся.
Вообще я не знаю. Это русские националисты, которые за русских всегда были. А мы знаем, что между вами русскими и нами чеченцами всегда была, ну, русскими националистами имеется в виду. У меня лично была личная неприязнь к этим людям. Да, кушать не мог. Теперь я призываю поддержать этих людей, потому что они оказались единственными те, кто борется за права русских. Вот это русские националисты. А я тоже борюсь, как ни странно, за права, в том числе русских. Понимаете? Вот в чем вся. Поэтому они боятся, что сейчас люди поднимутся. А люди поднимутся. Нужно оружие, нужна поддержка, нужно продвижение. Привет из Швеции, страна НАТО. Да, наконец-то, Игорь, Швеция, страна НАТО. Россия, Сань, не мощь. Не мощь. Вставай, Россия, вставайте, русские. Гоните прочь эту КГБшную банду, свору палачей, которая вас загнала в каменный век. Если вы сейчас не встанете, русские, ваша страна, вы, ваши дети, внуки будут жить в рабстве у каких-то новых дворян, так называемых, понимаете? Вставай, Россия! Вставай! Русские идут на Москву, Деон! Вставай, Россия! Про Таджикистан что скажешь? То же самое, что про Узбекистан я скажу, Рахимов. У меня нету вопросов ни к Таджикистану, ни к Узбекистану, ни к кому-либо. Кроме русских империалистов и КГБ, ФСБ. Все, у меня вопросов нет, друзья. Я вас всех друг. Мы, чеченцы, хотим со всеми дружить. Мы вас все любим и уважаем. Каждый человек достойно жить на этой земле, понимаете? Мы целиком и полностью всех поддерживаем, всех любим. Все религии, все национальности, все расы. Без проблем. Только империалисты, террористическая банда ФСБ и их миньоны ГРУ и имперцы. Больные вот этой имперской проказой. Да. Рязанский сахар нужно в Кремль срочно. Да. Вставай, Россия, вставай, да. Пока этот ваш ублюдочный Путин не нанес атомный удар по Европе, по Украине, пока это он не сделал конец вас всех, русские, вставайте, русские, вставайте. Если вы не встаете за чеченцами, когда мы сражались, вы, русские, должны были встать. Мы боролись из-за вас. Наш Джохар Дудаев боролся из-за вас. Но вы не встали тогда. Вставайте сейчас. Вставайте. Украинцы дрались. Вы опять это все схавали. Все, русские пришли на вашу землю. Да, на свою землю пришли русские. Говорят, вставайте. Мы дадим вам свободу. Вставайте, поддерживайте. Открыто поддерживайте. Скрытно поддерживайте. Помогайте им. Давайте им информацию. Перевозите их. Прячьте их. Все делайте для этого. Все. Началась новая эра противостояния между цивилизованным миром и тоталитарным КГБшным миром. И осталось немного, друзья. Осталось совсем немного. Ждем ГБшного террора в отношении собственного народа. Игорь, абсолютно так это и произойдет. Они сейчас к этому готовятся.
Так. Почему здесь кремлеботов много? Потому что добро с кулаками. Потому что мы делаем правильное дело, понимаешь? Потому что они видят, что мы делаем правильное дело. Они нас боятся. Если они засылают вот этих 15-рублевых, они боятся. Почему вы используете наш язык, говорит Виктор Кузнецов. Я разговариваю на русском языке, чтобы меня поняли русские, украинцы и все остальные. Так что потерпи немножечко. Скоро мы его забудем. Как только вы уберетесь с моей страны, мы отделимся и, поверь мне, будем изучать английский. И я буду лично следить за тем, чтобы ни одного учебника по русскому языку у нас в республике не было. Понимаешь? Так что не волнуйтесь, не волнуйтесь. Вы так гордитесь своим русским языком, что мы вам его оставим. Да? Причем искусственный, кстати говоря, язык. Нету никакой настоящей русской нации и нету никакого настоящего русского языка. Это все искусственно. Вы все это прекрасно знаете. Как бы не было вам это печально слышать. Ты кто такой? Просто царь, Натали. Просто царь. Для тебя царь. Можешь называть царем. Вы это любите. Так, так, так. У нас один царь, говорит. Это Лилипутин. Может отделиться татары Башкирии. Я думаю, отделяться. Так, ну вы забиваете мне эфир вот этим своим бредом, все. И мне приходится выискивать нормальных людей, комментарии, потому что... Здравствуйте, Хуан, Розарио. Не тянешь ты на царя, говорит. Я не знаю, тяну я или нет, но я тебя могу уверить, что я аристократических дворянских кровей, в отличие от вашего Шарикова Путина. Понимаешь? У нас не было никогда рабства чеченцев, потому что мы все были аристократами в том числе духа. Понимаешь? Я больше могу быть царь, чем ваш Шариков Путин, понимаете, о чем вы говорите, друзья? Вы должны радоваться, если я буду вашим царем. О чем вы, друзья? Вы что вообще? Настоящих кровей, аристократических вам царь будет, а не какой-нибудь Шариков, да? Ну ладно, разные бывают, да? Каждый чеченец царь. Спасибо, Олеся, спасибо.
Капец, говорит, борец за права русских. Такова жизнь, такова жизнь. Правозащитник не выбирает, кого защищать. Ассаламу алейкум, свободный. Ва алейкум салам, Шамиль. Все будет Ичкерия, да, Алмува. Кто для тебя Бандера? Ответь, аристократ. Бандера герой. Герой, великий сын украинского народа. У тебя парик, говорит. Неужели так много волос тебе показалось, что у меня парик может быть на голове? Мне все пишут, там, ты еврей, ты еврей. А как-то есть такой русский генерал Апти Алаудинов. И Апти Алаудинов говорит, ну мы же русские, говорит, там, а украинцы такие же русские, как мы. Я вырезал этот кусочек, но он там говорит, что он американцев убивал и так далее. И вот этот кусочек, где он говорит русский, это в одном клипе, он говорит, я главное вырезаю и выкладываю. Теперь Апти Ароныч везде пишет, что чеченский генерал, чеченец он, чеченский генерал. Нет, Апти Ароныч, ты не чеченский генерал, да? Ты русский генерал, чеченский генералом Хамас юи, Хахож юи, чеченский генерал, нюхи говорят. Русский генерал, русский генерал, Хадах илля, Хагергал нах илля. Халу дюнда, ду халбой, войнохчан, ду халлет. Русский генерал, ишт история, высору. Это чеченский генерал Шамиль Ворон, Дуак Ворон, Кевек Ворон, Ауэц Ворон. Так, гениал, да, бро, да, ты там бин хилбоа, са уилш айна дела, шиедел, что даю это из да история, и что сермауи русский генерал, мы же русские, все. Потом, когда кто-то будет смотреть эти ролики, он же это говорит, и будучи на стороне русских, если бы он был бы на стороне, там, я не знаю, там, американцев, чеченцев, ну, чеченцев, ясно, там, на стороне украинцев, и он говорил бы такие вещи, там можно было бы, ну, может, это не русский, там, чеченец, а тут однозначно Дион, да, Дион. Понятно, что это русский генерал. Причем потомственный. Оказывается, его отца убили, как он говорит, не знаю, насколько правда это. Он воевал против нашей независимости, свободы, и его убили, и вот он мстит якобы. Мстит он. А на самом деле это же обман. Вот они говорят, вот моего отца они убили туда-сюда. Во-первых, очень часто происходило, что прорусских чеченов убивали русские. Понимаете? Ну или русские заказывали их, чтобы убили, чтобы стравливать нас. Это во-первых. Во-вторых, дело ведь не в личном, что ты убил, я убил там. Дело государственной важности. Это существование всего народа. Вот под видом этого, когда его отца убили за то, что он был за русских, его русские, видимо, подтянулись, пожалели, сказали, ты настоящий, отомсти за отца. Ну, убил одного, кто убил отца. Дальше ты не должен же убивать людей, если ты в конце концов воспользовался услугами русских, абсолютно незаконно, абсолютно нельзя так делать. Ну, допустим, убили твоего отца, тебе нужно как-то отомстить, воспользовался услугами русских, все, идешь домой и ложишься спать себе, да, все, ты за отца отомстил. А ты начинаешь женщин убивать, как Карину Спиридонову, которую вы взорвали, обвязав взрывчаткой, и как будто она исламистка-террористка, вы ее взорвали. Апти Ароныч, ты помнишь это? Как вы ее взорвали? Как она шла, и твои там вот эти террористы сидели и за кадром по-чеченски разговаривали. А она идет, не боится, туда-сюда, и нажимаете, и взрываете ее. А? Все мы знаем, это только вот она одна, Карина Спиридонова из России, которая приехала, вы ее убили. А сколько вы чеченцев убили? Ты думаешь, это ты так за отца, что ли, отомстил? А? Нет, ты не за отца мстил. Ты заради власти и денег, и отца родного туда готов был бы отдать. Для того, чтобы ты пришел к власти, у тебя были деньги и власть. И сейчас ты сделаешься козлом отпущения. Из тебя сделали уже козла отпущения. Ты теперь лицо.
первая новая метка, которую на лбу уже зеленкой намазали. Понимаешь? У тебя нет никаких шансов не загреметь в тюрьму или же не закончить свою жизнь под Хаймерсами, да он. Так, давайте дальше. Дел да шумат бюч, когда я здесь шел комментарий, я чухаешь чуарду, шухую. Шайси дейн, я ейн, йоусер шушу. Уалла я чухалку, чуях кумш. О, комментарий, я здесь еще у нас. Шуэски цагел шарумша, что я залурдец. Шуэски шел хуже ю. Шуэски лейш юшо. Скиньте оковы от путлеровской диктатуры, а свободные татары, башкиры, тюркский мир с вами. С такой ником Берия у тебя, конечно, мощный у тебя ник. Наверное, ты хотел понравиться на моем канале. Короче, давай я тебя так, извини, конечно, может ты просто однофамилец, но я эту фамилию здесь терпеть не намерен. Так. Так. Асан родину продал, я, говорит, за американцы джинсы и жвачку. Никит, ну я ничего не продавал, во-первых, потому что я денег не получал ни за что. А во-вторых, родину я не мог продать, понимаешь? Я за свою родину. А ваша ублюдочная фашистская русня мне не родина. Никогда ею не была. Как ты не можешь этого понять? Вы ублюдки, понимаете? Вы лично, ты ублюдок. Знаешь почему? Потому что если бы немцы захватили Москву, и там жили немцы, и ты говоришь, все, нужно соглашаться, ты ублюдина. Ты соглашаешься на оккупацию своей страны. Теми, которые пришли тебя убивать. Сейчас, правда, вас русские освобождают. И ты мне предлагаешь согласиться стать такой же ублюдиной, как ты сам. Понимаешь? Я не могу себе этого позволить. Я никогда не предам свою родину. Понимаешь? А тот, кто за вас, за русню, вот это и есть предатель. Валейкум ассалам. Вот Унбикант и все остальные. Делитесь. Делитесь ссылками на наш стрим, друзья. Пусть больше людей узнают правду. Предал родину. Вот я удивляюсь вашей наглости. Убить 300 тысяч наших граждан, 30%, убить 42 тысячи, стереть с лица земли населенные пункты. За 400 лет вы нас убили миллионы. И потом удивляться, что называть мою страну вашей, а вашу моей. Да пошли вы, знаете, за русским своим кораблем. Не нужна мне ваша Россия с вашими алмазами, якутскими, кстати говоря, и всем остальным. Вон, Кутаев Руслан у вас хочет жить с вами. Никогда от вас не уйти хочет. Вот давайте, идите к нему. Он, если вас предаст, он предатель. А я никогда не был за вас и не мог быть за вас. Потому что чеченец не может быть за русню. Понимаете, это исключено. Понимаете, потому что соль не может быть сладкой, как сахар. Сахар не может быть солью. Это все же понятно, да? Рамадан Мубарак. Взаимно всех поздравляю с Рамаданом, друзья. Салам из Израиля. Шалом, Израиль. Скажи миллионами чеченцев это. Влад,
чеченцев не миллионы, миллион чеченцев, чуть больше миллиона, миллионами. Ты по-русски писать научись для начала. Ну да ладно. Живи Беларусь, слава Украине, героям слава, Венца. Предки чеченцев жили в каменных башнях и носили кожаную обувь, а русские жили в хибарах и носили лапти. Да, в землянках жили, в землянках. Это тогда, когда все это было, Дон. Так, салам алейкум из Узбекистана, ва алейкум салам. Ответь, как относится к славянам? Я знаю, что муфти в России настраивают против них. Да, Вейдер, я отношусь еще раз ко всем хорошо, если они не русисты и не империалисты, которые претендуют на мою страну. Это раз. А муфти ваши это ФСБшники. Российские муфти это ФСБшники. Никакого отношения к свободным мусульманам, свободным людям они не имеют. И то, что они говорят, это говорят ваши ФСБшники. Ваши. Ваше руководство, которое обязано защищать Конституцию, порядок, бороться с шпионами и так далее, занимается тем, вот, чем ты говоришь. А ты на кого работаешь? Часто мне задают этот вопрос, кто твой хозяин. Мой хозяин, его величество, господин чеченский народ. Устраивает тебе такой ответ? Вітаю, правильну справу робите. Дуже дякую. Ассаламу алейкум из солнечного Таджикистана. Брат мой, я с тобой полностью согласен. Спасибо, алейкум, Рустам. Вы лучше, у него интервью. Кто тебе разрешал за весь чеченский народ говорить? В смысле, что мне нужно? Разрешение, что ли? Нужно разрешение? Я про чурбанов подхолопных не говорю. Я их вывожу из чеченцев. Поэтому я про вас не говорю, не волновайтесь. Я говорю только за чеченцев. Валейкум салам.
Так. А можешь сказать, какой у тебя вообще план действий, чтобы изменить ситуацию в регионе и в целом в стране? Ну все, я тебе сейчас возьму и раскрою, да? Сейчас все брошу и раскрою тебе все секреты, да? Да, Серж, это работают, работают. Это не просто дураки. Они на работе. Им платят 15 рублей за комментарий. Так, спасибо, Миш, спасибо. Жду тебя в Сан-Диего. Обязательно, Роман, прилечу. Так. Я платил такую 15 рублей, один коммент. Ну вот, обратись, они тролли пишут за 15 рублей. Целая дель война, целая дель. Мне, слава богу, никто не платит, говорю от сердца. Отлично, молодец. Спартанец, спартанец, он раб, вот и взял себе ник раба, добровольного раба-бойца. говоришь, Бешалевич вообще. О, ну спартанец, да. Ой, Бешалевич, клоун, что будет. Так. Рамадан Мубарак. Поздравляю, поздравляю всех, друзья. Ну вы пишите, пишите. Расскажи, что интересно. Все интересно. Просто читать комментарии даже интересно. Только вы пишете вот это туфты интересные, да. Всех поздравляю с Рамаданом, братья мои, иншаллах, победа будет за Украиной. Да, Мулла Рустам, обязательно, Украина победит. Ассаламу алейкум. Про Белгородскую область, правда? Что именно, алейкум салам? Что именно, правда? То, что там бои идут, да, правда, в Курской, Белгородской области идут. Ты настоящий патриот мира. Дуже дякую, Олеся. Да, в войнах ты должен понимать, что вот эти все, кто пишет, подавляющее большинство это подхолопники, которые за деньги, или же они работают в этих структурах и говорят, давай пиши, и эти сидят пишут. Поэтому ты не обращай внимания. Все, что вот здесь, вот эти комментарии, они создают специально общественное мнение, пытаются влиять на это. Но мы должны понимать, все, что это все фигня, это миф. Это фантом, который они за деньги изображают, создавая. Да?
Поэтому халмахид васмахид. Искандер бошварца. Шнурок я даю сарбадич. Потому что он уже на моего он друга наезжает, да? Совершенно верно, Серж. Нужно не лезть со своим уставом в чужой монастырь. Риц, вы, дахигду, Всевышний за нас, да, Муа? Брат мой Асан, крах России будет на поле боя Украины. Иншаллах, победа, когда Украина победит на поле боя русских имперцы, да, исчезнут. Да, совершенно. Не подхолопник, сними флаг американский. Почему я должен снимать его? Только потому, что подхолопник этого захотел, что ли? Нет. Так. Ассаламу алейкум. Подхолопником американским быть невозможно. Понимаешь? Это только можно у холопов быть подхолопниками. А американцы свободные люди. Понимаешь? У свободных людей не мечтают о рабах. Понимаешь? Это рабы мечтают о рабах. Allah der zuerst iemand die na hoort juisho. Amen wena. Amen. Цахаттар дикхаттар дуа тах и американский байрак асада мегеврик цахаттар и да яхкан ичкери байрак ясишта эра валишта нохчу хоман сапай бир байцара. Вайн яшол вайн алил яшол хартсу да йозич. Юм ди дайцара. Дешевый ходыщий, только дай знать, где ты находишься. О, масса, где я нахожусь. Все ваши вот эти холопы, подхолопники здесь знают, где я нахожусь. Мой номер телефона, WhatsApp, мой адрес, ваше банк-притон, посольство так называемое фашистской Русне тоже знает, где я проживаю. Все вы знаете, что вы мне тут из себя тут строите, да? Я приеду, я тебя найду там, ту-сюда. Ну давайте, я жду вас, где вы? Хоть позвоните разочек, скажите, обозначьтесь. Вы ж только подло можете, из-за спины просто сделать что-то. Все, больше вы ничего не можете. Мы вас ищем здесь, пожалуйста, подхолопники, кто там, имперцы, объявитесь кто-нибудь, дайте мне координаты, дайте мне вас найти, Дион. Явитесь мне, Дион, я вам покажу. Если ты только в Германии звони, из России звонить неинтересно. Мне нужно, чтобы ты подъехал, а так ты позвонишь. Что мне с тобой разговаривать? Что ты? Выслушивать, что ты мне там будешь нести? Дайрес Войчиченко, Масудой дал Алш. Номер под каждым видео у меня есть. Номер WhatsApp под каждым стримом. Все имеется, да. Просто из России я вам отвечать с вами, болтать у меня нет желания. Просто вам поболтать.
Зачем мне вас слушать? Да? Если вы хотите увидеться, сюда Германия, ваш банд-притон посольства фашистской Русни, оно знает мой адрес. Вы мне писали здесь, в ТикТоке мой адрес вы мне писали здесь. Так что вы мне тут кривляетесь? Делайте, будьте мужчинами в конце концов. Чего же вы постоянно там, я приеду, я тебя найду, что меня находить, я здесь. Немец Германии, а ты подъедешь? Конечно, подъеду. Я с удовольствием, немец Германии, лично к тебе подъеду. С удовольствием. Давай. Набирай, забивай стрелку, назначай место. Скажи только, с какой целью. Не просто поболтать мы с тобой едем, чтобы я уже знал. А так, давай поболтаем там, не поболтаем. Давай, какие вопросы? Давайте, а то вы грозитесь. Ну сделайте что-нибудь, хватит уже грозиться. Забивайте место, я один к вам приду. Один лично я к вам туда приду. Место забивайте и посмотрим. Только без разговоров будет разговор. Хорошо? Без разговоров. Я с вами разговаривать не намерен. Имейте в виду. Я оскорбляю, я не оскорбляю, это меня оскорбляют. Ты посмотри, как они тут пишут мне. Чего только не пишут. А как их, не холопами называть? Как они, если они царя Путиным царем называют, кто они как не холопы? Самые настоящие холопы, рабы, а как еще? Бильфельд, хайула, шнурок, хайула, цец хайок, хайула, из Гамбурга, хайула, шнурок, дион, цец yok, цец хайок, он, хайул. Хабар Юрьевич, я уже устал вас слушать уже. Неинтересно, да, вас слушать. Одно и то же. Я приеду, я тебя найду. Что меня находить? Я сижу каждый день здесь, днем. Каждый день доступен. Телефон работает. Живу в Германии, днем. В Гамбурге живу. Какие вопросы? Я приеду, я тебя найду, я это сделаю. Клянусь, не приедете, клянусь, не найдете. Единственное, что вы сделаете, на дверь яд намажете, под машину взрывчатку положите. Вот что вы сделаете. Понимаете? Вот что вы сделаете. Больше вы ничего не сделаете. В лоб вы не мужчины прийти сразиться, потому что вы не правы. Абсолютно не правы. Я им ничего не сделал, я только правду говорю, я защищаю права людей. Я ничего им не сделал. Я говорю только, не убивайте украинцев, не убивайте чеченцев, не убивайте сирийцев, не убивайте грузин. Все, что я говорю. А сегодня мой стрим называется «Русские идут на Москву». Я русских поддерживаю в сегодняшнем стриме своем, получается. А им не нравится, потому что это гибнюки, это подхолопники, понимаете? Им нужно сделать так, чтобы весь мир страдал. Вот они сами, русские, страдают, вот эти холопы. Им нужно, чтобы весь мир страдал. Вот они такие мазохисты, садисты, понимаете? Садомазохисты. А мы не такие, мы хотим жить свободно, созидать. Я приду, я тебя найду, я тебя убью. За что? За то, что я вам правду сказал? Приедьте, убейте тогда. Покажите, вы не приедете никогда, вы только мне подлость сделаете. И все, что вы сделаете. Или комментарии гадские будете писать здесь. Вот все, что вы сделаете. Мы вас ищем, понимаете? Я лично, мои товарищи, мои друзья вас ищут. Вас нет нигде. Не те, кто там, вы что-то болтаете, а реально кто. Реально кто. Вот, убивает людей, готов. Они эти... Свобода слова здесь. Вы можете говорить. Мы вам в этом праве не можем отказать. Но тот, кто нас грозится убить, кто нас побить грозится, пожалуйста, давайте. Давайте, какие вопросы? Анна, спасибо за подарок. Слава Украина, говорит. Героям слава. Героям слава. Тайпан милва. Сон мазарваук, сон нашваук тайпан. Наш лантер, муцар, юштар, котуштар, цейрауш, орти, аслан, уксуа. Ну са тайпи, майса нохчи, дух са тайп. Сон разницяц. Хауэл нохчи дюна Бельфилди, Уахиан, Ашсун, Цак, Амилштеш, Ашма, Хауэл.
أول حاجيته مشاوة حاجيت دي ديشتك بلا بلعو ما يريل ده تيتوقرو تيتوقن أشوع هو سغيتات سبعش 95 هاي بدخلوبنا номер واتن إيوه А что ты убежал тогда с России? В России бы так смог бы высказываться. Ну, Александр, дело в том, что Россия это фашистская страна. Вы там будете убивать людей, понимаете? Понимаете? Вот что ситуация. А здесь я на своей земле. Это моя земля. Германия это моя страна. Вот. Давайте на равных тогда. Можем на третью страну где-нибудь. Ну, и третью я не буду ради вас никуда ехать. То приезжайте сюда, в Гамбург. Поговорим, где. Хаугаруй, эсерди, дуй. Это лишь делдер. Беш мэтис, бо дыров цердеу. Дыров Путин ух церде. Дыров хильцаш. Так, друзья, давайте все вместе распространим ссылку на наш стрим. Пусть больше людей узнает правду. Пусть больше людей узнает правду. Самое интересное, думаю, что ночью убог швеги, ночью мата, я здесь швеги. Гэск шцены свецены встретиться до лушу. Кицаума уж дальше. Ночью мот бючел, Есума, гэск шцены свега чириец гэрчу. Так из гэск йол Есум из сун. Из егю. Hadül, så şu krüşük, hadüliş. Dina büyüsen şu kiç, lüş aşuksa dnем и ночью. Hadüliş. Sağ mı bana hagu çualiş, gaytiş şeş, let. Yaş duy. Büyükümş, let, delayölümş. Рэскшен, юхкай, ихца етердец, дохкум, их просто. Рэскшен, юхкай, лет. Рэска чун цены, уксуй, рэска, усуй, гязеш, хаули я тебя найду, хара усуй, гязеш. Еле еул шуэне, а еул. Ночем теш не децер шуэне, а децер. Да, сэр, Майк. Почему, если Германия это твоя, у тебя те две... А что бы ты спросил? А ты знаешь, что Америка, Ичкерия, Германия это союзные государства. В будущем будут сегодня Америка и Германия союзные государства. Поэтому у нас нету разницы, да? Германия это или Америка, или Ичкерия. Здравствуйте. Спасибо за розу. Да, я борюсь за права людей, за свободный Кавказ, за Кавказский дом. والله بالله واسق شمسات والله بالله واسق شم وخولك وبشي خليش مايات نوچي ماتس نوچي خليش مايات
Чеймулш солч хошал ваца виш. Чеймулш, that's daustīs, ambush, that's und der pakāšies dolčatī. Чеймулш солч хошал. Модуль. Так. Что ты сделал для своего народа, говорит Валерон. Валерон, будет нескромно, если я скажу, что я делаю, что я сделал. Пусть скажут чеченцы. Седая голова ведет себя как подросток. Да уже достали уже, если честно. Я приеду, я это, я то. Мне уже 100 раз говорили, не обращай внимания. Так и так, ну, все равно, ну, сидят тут, рыпаются. Нужно показать, что все, что они говорят, это туфта. Она выеденного яйца не стоит. Раски, лейш, зеранда, чаеша, сунрезец, да. Не обижайтесь, подхолопники, не обижайтесь, да. Вы же нормальные подхолопники, да? Я же не виноват, что вы сами выбрали себе судьбу подхолопника. Понимаете? Вы же сами это сделали. Я же не виноват, да. Так, Диана, ну вот одно и то же здесь, одна и та же. Одна и та же, Диана. Если есть подхолопник, то значит есть холопы, а есть надхолопы. Поясни, кто есть кто. Алексей Карпов, я вообще не думал над холопниками, я думал только про холопов и подхолопников. А надхолопники кто? Ну, Путин, наверное, тогда надхолопник. Кто еще? Так. Кому-то очень смешно. Я не знаю, какая ситуация у Черкесова, если честно. Я не знаю, какая у них тяжелая ситуация. Вы можете более подробно написать? И тег элексюлих ищу обиженш. Дух юг просто, хузаехкан, духу аехкан, хуишкан, армянш, будух абехкан, дать. Брат Масхадов считал врагами тех, чей флаг у тебя за спиной. Это сугубо лично его мнение, если так это правда, то, что пишешь. Ну и что он считал? Он король, он или повелитель Ичкерии, кто он? У каждого свое мнение, он имеет право, я уважаю его мнение.
Но это его мнение. Слава Ичкерии, героям слава Украине. Меня зовут Аслан Арцуев. Если ты обратишь внимание на название канала, тебе не придется писать такой вопрос. Слава Украине, героям слава. Чё, подхолопники, обиделись, да? Ты можешь просто исчезнуть, говорит. Руслан Цичоев или кто ты там, Хероев, ты не прочитаешь тебя так просто. В смысле, я должен исчезнуть? Может, ты просто на мой канал не будешь заходить? Зачем мне исчезать? Так, друзья, давайте я вам сейчас, хорошо мы пообщались, сейчас мы пообщаемся про РДК. Внимание, друзья, внимание. Давайте послушаем, что говорят нам русские. Настоящие русские. РДК призывает к эвакуации, что происходит в Курской и Белгородской областях сегодня. В приграничных с Украиной районах, так называемой Российской Федерации, второй день подряд идет рейд российских добровольцев, которым удалось частично взять под контроль поселок Теткино. Кроме того, бойцы готовят и удары по позициям оккупационной армии. Поэтому призвали жителей Белгорода и Курска эвакуироваться. Детальнее о том, что происходит в Белгородской и Курской областях, сегодня читайте материал БК. При подготовке, так, все. По состоянию на сегодняшний день. Бои в Курской области за поселок Теткино продолжаются. По словам военных легиона «Свобода России», часть населенного пункта находится под их контролем, и они продолжают продвигаться. Апостол Домовой и другие штурмовики передают привет из освобожденной части Теткино. Продвигаемся дальше, подписали видео бойцы легиона, которые накануне рассказали, что ночевали в родных краях. Стоит отметить, что украинский проект Deep State ранее на карте обозначил серой зоной приграничную территорию РФ площадью 41,8 квадратных километра. В частности, туда входят населенные пункты Теткино Курской области, Глотово, Козинка, Лозовая, Рудка, Нехотеевка, Новая Таволжанка, Белгородской области. Красота! Вы просто фото, видео я вам, к сожалению, не могу показать, друзья. Просто ляпота, ляпота. Далее. Кроме того, бои фиксировались и на пограничном пункте пропуска Нехотеевка Белгородской области. На спутниковых снимках, опубликованных журналистами Радио Свобода, хорошо видны следы вчерашнего боя. Также российскими добровольцами был уничтожен пункт управления оккупационной армией. Соответствующее видео бойцы показали в сети. Друзья, я вам не могу показать, но я это должен сам посмотреть. Да, бинго. Поверьте мне, прямое попадание. Бинго. По данным источникам Астра, вчера как минимум 4 военнослужащих Росгвардии погибли. И еще 4 были ранены в районе села Нижеголь Белгородской области. Их атаковал беспилотник. В этом же месте дрон уничтожил автомобиль Росгвардии «Урал» и пушку-гаубицу Д-20. Кроме того, как минимум 2 военнослужащих Министерства обороны РФ получили ранения утром 12 марта во время перестрелки в районе села Журавлевка Белгородской области. Еще несколько военных
Министерство обороны так называемой Российской Федерации также получили ранения во время боев в районе Журавлевки. Их точное количество неизвестно, добавляет Астра. Также один военнослужащий вневедомственной охраны был ранен в результате ракетной атаки БПЛА на Ворон, Белгородской области. Из-за обстрела в городе повреждены здания ФСБ, полиции и суда. Белгороду и Курску эвакуироваться на фоне активных боев приграничного района Легион Свобода России, Русский добровольческий корпус и Сибирский батальон выпустили сегодня совместное заявление, в котором призвали жителей Курска и Белгорода эвакуироваться. Я вам сейчас зачитаю, друзья, после того, как зачитаю эту статью, закончу, я зачитаю их обращение. Оно здесь прямо и выкладывается. Так. Давайте зачитаю вам. Так. На фоне активных боев распространили заявление. Мы обращаемся к нашим согражданам, жителям города Белгорода, чиновникам Белгородской администрации и всем тем, кто нас слышит. Путинские убийцы наносят массированные удары по мирным украинским городам, выставляя свои позиции между вашими домами, школами, ваших детей и госучреждениями. Ежедневно десятки простых невинных людей, преимущественно женщин и детей, погибают от обстрелов из Белгорода. Обстрел Украины с территории Белгорода должен остановиться. В связи с этим мы вынуждены нанести огненное поражение с военных позиций, которые размещены в городах Белгород и Курск. Чтобы избежать жертв среди гражданского населения, мы призываем всех немедленно покинуть города, говорится в заявлении. Кроме того, бойцы обратились к местным властям, призвав начать также эвакуацию из городов Курской и Белгородской областей. Российский диктатор и просто ублюдок, добавлю от себя, Владимир Путин в интервью про кремлевским медиа прокомментировал прорыв границы РФ. По его мнению, такие действия проходят якобы на фоне неудач на линии столкновения украинской армии. Вот на линии государственной границы противник пытался атаковать прежде всего диверсионными группами. Вот последний доклад Генерального штаба. Где-то до 300 человек. В том числе с участием иностранных наемников, нафантазировал Путин. Кроме того, как глава Кремля выразил уверенность, что этими атаками попытаются сорвать выборы в РФ и получить козырь для обмена территорий на возможных переговорах. Атака дронов на РФ продолжаются. Атаки дронов. Отметим, что пока в приграничные районы РФ продолжаются бои, атаки дронов сопровождаются рядом российских областей. Только за минувшую ночь и утро Минобороны фашистской Русни насчитало 65 беспилотников, которые им удалось перехватить. Под атакой БПЛА были такие области, как Белгородская, Брянская, Воронежская, Курская, Ленинградская и Рязанская. Кроме того, по данным источника РБК Украина, сегодня ночью украинские дроны атаковали 3 российских НПЗ, нефтеперерабатывающих заводов, в Рязани, Кстово Нижегородской области, в Киришево Ленинградской области, а также авиабазу ВВС фашистской Русни Бутурлиновке и военный аэродром в Воронеже. Одной из самых удачных, учитывая кадры в сети, оказалась атака на нефтеперерабатывающий завод в Рязани, где вспыхнул огромнейший большой пожар. В то же время российские власти официально заявили, что сегодня дрон упал на территории Новошахтинского НПЗ Ростовская область, в результате чего завод был остановлен. В ГУР эту атаку осторожно комментируют, не опровергая и не подтверждая свою причастность, но отмечают, сейчас проходит ряд событий на военных объектах государства-агрессора и на указанном предприятии в том числе. Что там происходит на Новошахтинском НПЗ? Работа предприятия
приостановлен. Это значит, что будут проблемы и срывы определенных планов у врага и дополнительные возможности и время у наших защитников, сказал представитель ГУР Министерства обороны Андрей Юсов. Больше деталей о массированных атаках дронов, очередном рейде российских добровольцев РФ, основных целях и возможных последствиях читайте в комментариях в материале РБК Украина. Так что, друзья, слава Украине, слава ЗСУ, слава Украине, слава ЗСУ. Просто ЗСУ вы лучшие, базара нет. Снимаю шляпу. Где моя шляпа? Снимаю шляпу, ЗСУ, снимаю шляпу, вы лучшие, вы лучшие из лучших ЗСУ. Настоящая оппозиция, еще один очень. Азербайджан за Украину, Правильно, Азербайджан, правильно. Мы все должны быть за Украину. Настоящая оппозиция Путину. Что известно о РДК, Легионе Свобода России и Сибирском батальоне, друзья? 12 марта 2024 года нам напомнили, что оппозиция к диктатуре – это не сверкание фонариками, а вполне конкретные действия. В этот день представители действенной российской оппозиции из числа подразделений Русского добровольческого корпуса, Легион Свободы России и Сибирского батальона совершили эффектный рейд на территорию Курской и Белгородской областей, России, которые контролировали их земляки, верные режиму Путина. Ранее мы говорили, что свергнуть преступно-диктаторский режим в России мирно не получится, его можно устранить только с оружием в руках. Этой ночью мы начали выполнение обещания. Продолжаются ожесточенные бои на территории РФ. Сообщение Сибирского батальона 12 марта 2024 года. Обращение командира Легиона Свобода России о старте операции. Смотрите видео. Видео мы пропустим, вы это, наверное, многие видели. Так, кадры совместной военной операции. Добровольцы не только показали новую фазу гражданской войны в РФ, но и продемонстрировали наличие на вооружении действенной части российской оппозиции тяжелой техники, в частности танков, кстати говоря, друзья. С другой стороны, наличие у оппозиции танков удивлять не должно. Как известно, их можно купить в любом военторге. Почему бы нет? Россия же покупала. Также не должно удивлять и странное совпадение, когда накануне выдвижения добровольческих формирований сразу 9 регионов фашистской Русни подверглись атакам беспилотников. Речь идет о военных и логистических объектах на территории Белгородской, Орловской, Нижегородской, Курской, Воронежской, Тульской, Брянской, Ленинградской и Московской областей. Слава ЗСУ! В Нижегородской области зафиксированы удары по нефтеперерабатывающему заводу «Лукойл» в городе Кстово, 800 километров от границ Украины. НПЗ производил 11% российского бензина и мог перерабатывать 17 миллионов тонн нефти в год. Легион Свобода России, РДК и Сибирский батальон на территории РФ действуют как самостоятельные подразделения, поскольку состоят из граждан РФ. Они в конце концов находятся у себя дома. Это граждане РФ. И у себя дома они имеют право делать все, что считают нужным. В данной ситуации защищать свои гражданские права и освобождать свою страну от российской путинской диктатуры. Комментарий представителя ГУР-МОУ господина Андрея Юсова по поводу операции российской оппозиции. Вот это настоящее 12 марта. Это настоящая русская оппозиция. Вот это я признаю за русскую оппозицию. Базара нет. Верные Путину силы поспешили объявить об убийстве сотни земляков и подбитии 20 бронемашин и одной САУ. Через несколько часов пранк вообще вышел из-под контроля, потому что путинисты объявили, что убили уже 234 человека и уничтожили несколько броневиков Брэдли. Но доказательств этих эпизодов гражданской войны не привели. Как обычно. А у нас, знаете, Басаев говорил,
когда русские говорят, что там убили столько-то, и, ну, обычно у русских погибших там мало, а у чеченцев, ну, почти весь народ уже уничтожен. И Басаев говорит, сколько их не убивай, у них один убит, 1,5 ранено, короче. Вот приблизительно из той же серии рассказывают, что у них один убит, а 1,5 ранено, короче. А у украинцев или у русской оппозиции из РДК, Легиона Свободы России и Сибирского батальона 234. Обратите внимание, что за цифра. 234. Не особо парился, который составлял эти 234. 234. Вот и все. Получилось 234. Зато добровольцы отчитались о взятии под контроль нескольких населенных пунктов. Показали видео побега путинистов с позиции в селе Теткино, 2 километра от украинской границы. Переночевали на родине с оружием в руках, а также пообещали повторить свой успех. Кто же это такие? 24 канал отвечает на наиболее распространенный вопрос относительно российских добровольцев, которые воюют против Путина. Ну вот и так далее, друзья. Короче, эти парни начинают мне все больше и больше нравиться. И единственная задача, короче, нужно определить их отношение к чеченскому вопросу, да. И потом можно будет пообщаться. У меня просто вот так как пропеллер крутится чат в YouTube. Да, они мне засоряют просто, чтобы комментарии написали. Он в плену, не верьте его словам, говорит. Да, я взят в плен, пожалуйста, спасите меня, да, спасите, освободите меня из немецкого плена. Мне каждый месяц заставляют, короче, получать крупную сумму денег в виде зарплаты немцы. Пожалуйста, помогите мне, избавьте меня от зарплаты. Я б тебя на нарах сгноил. Димон, я понимаю, я все понимаю. Кадыров не знает об меня. Кадырову только не говорите, Дион. Кадырову не говорите, Дион. Путин фашист, однозначно. Путин, Петре, Паул, однозначно. Страшный русист-фашист, Дион. Вот еще один. Заскочили тут мне. Какие национальности для вас принадлежат Кавказу? Кавказской нации. Ну, все, кто у нас там исконно наши. Кто у нас? Все. Аслан, ты взяточник, говорит. Да мне никто не дает взятки. Кто мне даст взятки? Я же никакой пост не занимаю. Кто мне даст взятки? Он в плену, не верьте его словам. Да, я взят в плен, да он. Рокет, блин, мачу прибочь на душу, а? Дешевый на душу. Ну, будьте чуть-чуть, хотя бы, ночью нюхали, елма душу, тадим мало. Ассаламу алейкум, брат. Ва алейкум ассалам. Ты куда бухаста? Неправильно, Арсен Матасян, да. Не слава России, не так. Ахмад Силас. Слава Русне, Русня немощь. Вот так правильно. Ой, все прическа. Дикмой, все прическа. А она дела прическа. Шу юаз моя хе, шу просто гэсхшан келар халдол и все, клюма демоца дизеш. Шу просто юаз и шум дать. А вы обижаетесь на меня что-то, я же не виноват, не, что вы сами стали подхолопником. В России продались. Я же не виноват, что вы продались. Друзья, да. Ассаламу алейкум. От брата Черкеса, уважаю ваша. Ва алейкум ассалам, брат Черкес. Приветствую тебя. Так, слава Русне. Слава Русне.
Сами Урамин слышал, как ведущая первого живого канала РТ выдала: бой с чеченскими боевиками шел 5 часов, 17 боевиков ликвидировано, у нас один ранен в мизинец. А что, серьезно, же? Говорили, да, так? Да. Да, Аслан Тигр. Да, я такой, может. Хай марах лердиет, инуашун лиет дуажима муацо. Наоборот, со мельбох шашмау, аудиц. Марах со марах лердиет, шашун, да, муа. Jetzt lemmas de dies maut, ja, ich kann Deutsch, ma das lemmas, so schwitz asja, that's. Ich gehe ему, я скажу, что so, that's. Путин главарь преступной группировки. Да, террористическая банда ФСБ, он главарь. Это террорист он. Карабах чей-то. Вы мне каждый раз будете задавать Карабах. Азербайджанский Карабах. Если он был бы не азербайджанским, а армянским, оставим всю политику, всю эту пропаганду, ложь, никогда в жизни со своей земли ни один народ целиком встанет и не уйдет. Да, если его преследуют, если опасно, да, он может сбежать там, эвакуироваться. Старики, женщины, дети, все останутся. Армяне все стали и показали, что они все знали, что это не их земля. Это было ярчайшим доказательством, что это не армянская земля. Ты похож на Николаса Кейджа. Да, мы с ним двоюродные братья, да. Мы с ним двоюродные братья, да. Так, твои родители тоже были против СССР. А почему это вопрос вообще? Скоро война кончится и будешь извиняться. За что извиняться? За то, что вы потерпите поражение и проиграете войну? Вот за это я буду извиняться? Ну нет. Этого не произойдет. Да. Извиняться я не буду. Да. Так, Саваня, так как-то надо это. А сам вопрос, какого расклада вы бы хотели для России и ее граждан? Медведев Леонид. Ну, я не знаю, что ты имеешь в виду. Я хотел бы, чтобы Россия, как чеченец, как гражданин Чеченской Республики Ичкерия и как гражданин мира, я бы хотел, чтобы Россия не представляла угрозу жизни и смерти, здоровью, безопасности, целостности соседних государств. Все, что мне нужно. Вот все, что мне нужно. А как Россия и выберет, это внутреннее дело России. Русские сами должны решать свою судьбу. И вот я сейчас читал статью, там правильно говорит, это гражданская война. Это русские пришли на русскую землю освобождать от тех ублюдков. И я поддерживаю вот этих, которые наши, которые, при всем при этом, я не знаю их отношения к чеченскому вопросу, я им писал текст, я к ним обращался, они меня игнорировали. Видимо, по какой-то причине они не хотели со мной вступать в конфликт, потому что
в спор, диалог, потому что я могу очень нелицеприятные вещи доставать, показывать, говорить, заявлять, и поэтому по какой-то причине они не захотели пока со мной общаться. Но я пообщаюсь и узнаю точно их позицию по Чеченской Республике Ичкерия. И ну, если они борются за свободу Украины, за то, чтобы люди жили свободно и в России, и в Украине, то я думаю, что и против Ичкерии они ничего не должны иметь, по большому счету. Да и лучше русским от нас избавиться, на самом деле. Зачем мы вам нужны? Вот все, что я о вас думаю, я вам говорю. Ну, ничего хорошего между нами не было за это время, за эти 400 лет. Понимаете? Поэтому мы за то, чтобы жить с вами раздельно. И я думаю, это выгодно всем и хорошо всем. И все, и живите своей жизнью, русские. Созидайте. У вас нефть, газ, ну все у вас есть. Чего только нужно для жизни. Живите, созидайте, радуйтесь. Честное слово. Я только буду рад. Нам будет спокойнее, понимаете? Нам будет спокойно, что с вашей стороны к нам не прилетят снаряды, танки, самолеты и так далее. Они все имперцы. Да, Вемро, имперчем борюсь, но от ее. Осетии, привет передай. Осетии, за что ей привет передавать? Передаю привет Осетии. Той Осетии, кто за свободную Ичкерию. Фехуас общи. Это, наверное, я не поругался, beginner beats. Слава Украине, навеки слава. У него даже канал закрыт специально. Это разово проплаченная акция месяца. 2 вещать будет, пока бабки капают от американского налогоплательщика. Кузьмич, мой канал уже 5 лет вещает. Вы все это время душите мой канал. О чем ты говоришь? А какой бред ты несешь? Слава Украине! Иншаллах, Украина победит. Иншаллах, Украина уже победила. Да? Николай Кац, спасибо, взаимно. Вы вчера говорили, что дагестанцы тряпки. Вы про всех говорили. Я говорил про всех военных дагестанцев, которые позволили в Буйнакске взорвать своих женщин, детей и стариков, в Буйнакске в 99 году, спящих в своих домах, и ничего не сделали, а пошли воевать против чеченцев. Вот этих всех до единого, всех дагестанских военных того периода и после я называю тряпками и не мужчинами. Вот как я называю. Надеюсь, теперь меня точно поймут, не переискажая, не переиначивая. Точно, слово в слово. И я это имею в виду. Ты не чечен, ты похож на украинца, говорит. Ну, это ж хорошо, да. Славянская нация, Аслан, ты ее ненавидишь. Медведев, как я могу ненавидеть славянскую нацию, если одних из главных носителей славянской идеи я 10 лет, 9 лет защищаю? Поставив все на кон. Моих родственников пытают, меня тут, как ты видишь, угрожают. И ты хочешь сказать, Слав, ты вообще думаешь, что говоришь?
Привет, чертовка. Не пропадай надолго. Привет. О чем ты говоришь, славянская нация? Ненавижу ее. Причем здесь это? Причем здесь подхолопники, холопы и славянская нация? И вообще КГБшники и русские, там процент только определенный имеет отношение к славянам. Там и к славянам-то большая часть не имеет отношения. О чем ты говоришь? Что тебя связывает с Украиной? Я, если честно, всегда считал Украину, украинцев теми же русскими. Честное слово. Вот не обижайтесь на меня. Я никогда не видел разницы между русским и украинцем. Пока как-то не попал в Киев, и мне там не сказали москаль. И пока вот сейчас не началась война, я увидел, что это разные люди, абсолютно разные люди, абсолютнейшие разные люди. Меня связывает то, что эти люди борются, мы делаем одно дело, мы боремся против империи. Мы боремся против империи. И вот что нас объединяет. Да, мы отличаемся. Я мог на них очень быть зол и за то, что они помогали вам убивать нас, выдавать нас. Украинцы воевали, украинские летчики бомбили Чеченскую республику Ичкерия. Было все. И украинцы извинялись за то, что не знали, многие, не те, кто бомбил, а те, кто простые украинцы, извинялись, что верили той ложи, пропаганды, про которую о нас говорили. Поэтому связывает меня сегодня общая цель – победа над империей, над фашистской империей, Российской империей, КГБшной империей. Вот что нас связывает. Я тебе скажу, это очень сильная мотивация. Чеченцы и украинцы, которые сидят сейчас в одних окопах, сражаются вместе против империи фашистской, российской, они навеки, на всю свою жизнь они побратились, они станут братьями. Понимаете? Они станут друг другу родными людьми. Навечно. А у нас, у чеченцев, еще это принято, вот свою вот эту дружбу передавать своим сыновьям, своим детям. И я уверен, что мы станем очень близкими с украинцами. Вот что нас связывает. Общий враг нас связывает. Борьба за свободу и за выживаемость. Вот что нас связывает. Америка назначает, кто будет у руля. Ну, правильно, если можете себе позволить, что ей не назначить. Кто такие кадыровцы? Кадыровцы – это предатели чеченского народа, это ЧВК, частная военная компания, кадыровцы. Вот и все. Это все, что есть. Никакого отношения к чеченскому народу, кроме того, что там они говорят по-чеченски, они не имеют никакого отношения к чеченцам. Это русская ЧВК, российская ЧВК, кадыровцы и все. Как ЧВК, например, российско-иранская ЧВК Хамас. И все. Ичкерия сила. Спасибо, спасибо. Дима Илясов, ставлю, спасибо. Скажи, кто Кадыров. Кадыров, ну что сказать, кто Кадыров? Если вы говорите о его политической, сегодняшней его позиции, это предатель чеченского народа, как его отец. Отец Кадырова, Ахмада, он был муфтием. Дело в том, что когда развалился Советский Союз, нужно немножко предысторию этого рассказать, КГБ перестало свое существование, объявило о прекращении своего существования, что они сейчас становятся нормальными демократической полицией политической и так далее, что они из субстанции советского государства, из террористической организации станут нормальными. Ну, что оказалось, конечно же, ложью, как и обычно, им верить нельзя. Вообще ни одному слову. И вот, когда развалился Советский Союз, и КГБшники, кстати говоря, тем агентам КГБ передаю привет. В 1991 году, когда Россия, Советский Союз уходил из Чеченской Республики, ваши все архивы КГБшники оставили специально, чтобы мы вас вырезали.
чтобы у нас гражданская война началась, ну, чтобы вас вырезали. Это так момент, насколько вас ваше КГБ ценит, чтобы вы понимали. Как сейчас, когда они будут уходить, они снова оставят все ваши документы, архивы, все ваши преступления и так далее. Так вот, когда мы захватили здание КГБ СССР в городе Грозном, мы захватили там, вот, ну, когда советская власть вся была свергнута, ГКЧП там в Москве проходил. Ну, короче, такая вот ситуация была революционная. Вы все помните, кто жил, кто не помнит, наверное, может посмотреть в YouTube. Перед Дудаевым возник вопрос, что делать с этим архивами, с этих КГБшников, что с ними делать. И была команда, было принято решение советом старейшин нашим, что мы должны уничтожить все эти архивы, чтобы чеченцы не начали сейчас гражданскую войну и не вырезать вот этих всех стукачей и предателей. И уничтожили. С одной стороны, на тот период времени, видимо, это было правильным решением, потому что русские ждали, что мы начнем друг друга резать, и это было бы им на руку. С другой стороны, как только КГБ укрепилось, ФСК, потом ФСБ, вот эти все люди вновь были позваны на службу ФСБ, и они нанесли колоссальнейший вред. Колоссальнейший. Такого вреда чеченцы от чеченцев, наверное, за всю свою историю не получали. И теперь, конечно, наш долг наказать этих преступников. Во-первых, назвать их имена и потом наказать. И вот Ахмад Кадыров был одним из тех, кого простили, несмотря на то, что он был стукачом КГБ. Потому что, не будучи стукачом КГБ, бухарская, да, по-моему, это медресе, которая единственная в Советском Союзе обучала людей исламу, он там учился, окончил его, и оттуда выходят только завербованные, только агенты КГБ. Остальные отчисляются. Другим не позволяется дальше идти и так далее. И Ахмад Кадыров занимал религиозную тему, а для чеченцев религия, ислам, Аллах, Бог, намаз, Рамадан, это все очень-очень связаны с культурой, с бытием чеченцев. Мы верующий народ. Мы даже неверующие у нас говорят, что они верующие, на всякий случай. И вот получилась такая ситуация, что он, как представитель религиозных стороны, а чеченцы при всем при этом, что религиозные, еще при всем при этом не образованы в религиозном плане. В Советском Союзе не было вообще никакого образования, и только какой-то КГБшный мулла тебе мог что-то сказать, и это было все знания твоей религии. Были подпольные, конечно, там у нас ученые, их всех выявляли, репрессировали, преследовали и так далее, но вот в основном шла вся информация от КГБшных мулл. И Ахмад Кадыров, который был другом, называл себя другом Аслана Масхадова, объявлял войну, джихад России. Он первый, я первый раз от него услышал. Мы, например, говорили там газоват, там джихад, слово использовалось нечасто. А вот первый, кто призвал чеченцев к джихаду против нынешней оккупации, был Ахмад Кадыров. Это была такая далеко идущая такая партия. И Ахмад Кадыров, который клялся, божился Аслану, президенту Аслану Масхаду. Потом, когда Аслан Масхад был избран президентом, потом, когда он уже назначил себе... Вообще, Аслан Масхадов собрал вокруг себя огромное количество предателей чеченского народа. Просто вокруг Аслана Масхадова, они, видимо, Аслан Масхадов был очень прямой, как военный человек и наивный человек. И они его поддерживали всячески, помогали ему там, бум-бум-бум-бум там. И в этот момент Ахмад Кадыров сыграл важную роль в поддержке Аслана Масхадова. Его избрал чеченский народ, и за это его очень сильно поддерживали. Кадыров Ахмад поддерживал, Руслан Кутаев, который тоже коллаборант,
предатель чеченского, ну, он не чеченец сам по национальности, ну, долгие годы, поколения проживали они у нас, он сам это говорит, что он не чеченец, предки у него откуда-то из Узбекистана, что ли, откуда, или из Дагестана. Короче говоря, вот эти люди, в конце концов, предали Аслана Масхадова. И это и есть путь Ахмада Кадырова. Если вам кто-то говорит Ахмад Силас, то знайте, он войдет к вам в доверие, он станет вашим другом, а потом воткнет вам топор в спину, нож в спину. Вот что значит путь Ахмада Кадырова. Путь КГБшника, путь предателя и изменника. Вот что значит Ахмад Кадыров. И вот его этот путь. Друг фашиста Путина. Нет, он не друг фашиста Петри, он не друг, он его марионетка. Это агент КГБ СССР Ахмад Кадыров и Рамзан Кадыров. Пожалуйста, я надеюсь, я развернуто ответил на ваш вопрос. Так, давайте немножко перемотаем, друзья. Ассаламу алейкум. Интересно, а почему убили Кадырова, если он их не КГБшник? Ва алейкум ассалам. Это, конечно, история очень такая со многими еще пока неизвестными. У меня была одна версия, но меня немножко переубедили, и я чуть-чуть поменял свою позицию по этой версии. Дело в том, что Ахмад Кадыров был, при том, что это был предатель чеченского народа, это был человек не глупый, далеко не глупый, надо признавать. И это был, можно сказать, даже умный человек, хитрый человек, очень информированный человек. И была конкуренция внутри Чеченской Республики. Патрушевцы, то есть РОШ такая была организация, региональный оперативный штаб, и человек Путина Кадыров. И Кадыров смещал всех, потому что Путин сделал на него ставку, и ему сказал: все, кому ты ранее что-то обещал, ты им всем ничего не должен, теперь ты должен только мне. И Кадыров начал занимать посты, занимать все хлебные, денежные места, всех увольнять, ликвидировать, убивать в том числе своих конкурентов и так далее, у кого есть бабки, деньги, отбирать это все, ставить своих людей везде. И это очень не нравилось, например, патрушевцам. И на стадионе, который окружен российскими войсками, который проверяется 150 раз собаками против взрывчатки и так далее, где полностью охраняется по периметру ФСБшниками, проникнуть чеченский партизан и подложить МОН-1 мину маленького направленного действия, которое убило только Ахмада Кадырова и Исаев такой один был, еще один коллаборант, его маленький снаряд в солнечную артерию попал, он умер вот из-за этого. И рядом с правой стороны сидящего Баранова, генерала русского оккупанта, ногу оторвало. Все. Ну, еще осколки разлетелись, были ранены. Говорят, еще среди гражданского населения, тот, кто пришел смотреть вот этот шабаш, там простых не было, других туда не пускали, но не военных, короче говоря, говорят, были еще ранены, убиты. Вот эта ситуация случилась. Вот я так полагаю, что и внутренние разборки это были. Убили Кадырова, Ахмада, чтобы поставить своего человека. Тогда ГРУ, ФСБ были против именно Ахмада Кадырова. Потом были убиты братья Имадаевы, потом был такой еще, это уже в отместку, почему я считаю, что вот эта сторона его убила. Были убиты братья Имадаевы, это герои России, Сулим и Руслан, это матерые преступники, враги чеченского народа, за убийство чеченцев получили от оккупантов герои России, и их разрешили уничтожить Кадырову. Это ГРУ были, военные это были. Затем был убит Рудник Дудаев, директор, генерал ФСБ,
в Ханкале, в Кунге с внешней стороны закрыли ему дверь, подожгли, и он у себя в Кунге прям сгорел. Рудник Дудаев, человек, который в совершенстве владел арабским языком, Коран наизусть знал и так далее, ну такой матерый преступник, его тоже ликвидировали. То это все в одно время начало происходить после смерти Ахмада Кадырова. Потом был Маулади Байсаров, тоже агент ФСБ, я так полагаю. Его на Ленинском проспекте тоже застрелили кадыровцы. Там люди Адама Демирханова его убили. Тоже заслуженный человек был, перед Россией много чеченцев убил. И им позволялось убивать, как мы знаем, двух героев. Одного в Дубае, Сулейма Ямадаева, Руслана Ямадаева убили в Москве, в центре. И мы знаем, что открыто их убивали, и никто за это не сажался, не преследовался и так далее. Поэтому я делаю вывод, что Кадырова, Ахмада убили конкуренты по Чеченской Республике, чтобы эту нефть там сесть главными там быть. И вот почему убили. Это мое мнение. Как думаешь, чеченцы выступят открыто против Кадырова после победы Украины, или это произойдет раньше? Дело в том, что Димонич 108. Дело в том, что выступать против Кадырова, это, знаете, если я, например, украинцам скажу, а вы будете выступать против Пушилина? Или же там Аксенова? Вы давайте соберитесь. Поэтому это очень неправильно то, что вы говорите, если не сказать более обидное слово. Мы не выступаем против Кадырова. Кадыров марионетка. Чеченский народ борется с русским империализмом против русско-фашистских захватчиков. Кадыров является всего лишь инструментом вот этих русских империалистов. Поэтому мы боремся против русского империализма, а не против Кадырова. Выступим мы выступили. Когда вы все помогали им, мы выступили. Мы потеряли колоссальные просто потери мы понесли. 30% от числа наших граждан. Это народы некоторые даже не приходят в себя после этого. А мы, как вы видите, еще успели разделиться между собой, еще продолжаем друг на друга еще бочки катить там и так далее, и так далее. Вообще народ не восполняется. В принципе, они нас к этому и готовят, русские. Они хотят, чтобы мы полностью не восстановились, не восполнились и остались какими-нибудь там казаками. Кадыровцы это типа казаки. Настоящих казаков вырезали и создали симулякры. Вот кадыровцы это симулякр. Такой казаки, подобие казаков. Тех искусственных казаков. Не которых они вырезали настоящих, а искусственных. Поэтому выступим мы против, мы выступаем, вот я сейчас в данный момент как раз этим и занимаюсь. Но дело в том, что весь мир нас не признал независимым. То есть право нашей борьбы за нашу свободу, мир нам в этом отказал, пойдя на уступки фашистской России. И пока этот мир, международное сообщество, Америка, Украина, Верховная Рада признала нашу страну оккупированной и совершен над нами геноцид. Но Украина, президент Зеленский до сих пор не признал нас суверенным независимым государством. Зеленский еще этот акт не подписал. Верховная Рада подписала, парламент Грузии, президент Грузии еще раньше признал. А вот мир в целом не признал. Пока Соединенные Штаты, пока Великобритания, пока Организация Объединенных Наций, мы не окажемся, моя позиция, мы должны накапливать сил, у нас правовые, юридические, все основания, аспекты имеются, мы должны накапливать силы и готовиться к своему деоккупации своей страны и свободе и независимости своей страны. Но у нас должна, помните, как в этом фильме «Собачье сердце», когда эти Швондеры, Шариковы к ним забегали постоянно, у вас большая квартира, когда профессору Преображенскому они это говорили, он позвонил там, не знаю, кому, Сталину или кому он там звонил, Берию, и сказал, дайте мне такую бумагу, чтобы броня, чтобы вот эти чурки не лезли ко мне сюда, ну вот приблизительно говоря. Так вот, нам нужна бумага, признание чеченского народа и государства. Просто так воевать ради того, чтобы воевать, а потом весь мир
повернется к нам спиной и скажет, это внутреннее дело России, нас категорически не устраивает. Мы больше этого не позволим с нами сделать. Это моя позиция. И позиция нашей официально единственной легитимной власти чеченского народа, президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия в лице Аяда Идигова, Аллы Дудаевой, Мусы Баматгириева и других там лиц, которых я пока не буду называть. Вот такие вот дела. Ладно, давайте. Асан, могу одно сказать. Кадырова многие чеченцы-мусульмане, да, не признают, как и ты. И странно то, что они говорили, как и ты. Что они говорили, как я? Конечно, никто не признает Кадырова. Кадырова посадили на шею чеченского народа огромной пропагандой, деньгами, оружием, страхом. И, конечно же, Кадыров никто. Человек с 3 классами образования. Как он может строить, созидать, что-то делать? Ничего он не может. Всегда есть рядом помощники, там, подсказывающие, умные, образованные и так далее. Поэтому Кадыров есть никто. Марионетка в руках фашистской России. Вот и все. Америка признает и все признают. Абсолютно лемру. И духой дизек, и духой кайкештек. Думаю, признанием Ичкерии, житьянам, эти нет, когда нас признают, у нас все будет по-другому. Мы заключим союз с Соединенными Штатами Америки. Мы заключим союз с Европой. Заключим союз с соседними нашими республиками. Грузией, например. С другими нашими соседями, кто выйдет из состава или объявит о своей независимости. Это, конечно, должен быть выбор народа. И все будет отлично. А правда, что он с 94 по 96 воевал? Тимур, ты о чем? Что Кадыров воевал, ты говоришь, 96? Не воевал Кадыров, ни Ахрамзан Кадыров, ни Ахмад Кадыров не воевали. Ахмад Кадыров был религиозным деятелем, то есть оружие в руки брать в его обязанности не входило. А его сын просто его рядом с охранником, рядом с ним как отец, ну как с отцом сын помогал рядом, за рулем ездил, там еще что-то делал, и все. Нигде ни Кадыров Рамзан, ни его отец не воевали. Покажите одну позицию, одно место, где они держали оборону от русских, где они там отбивали атаки русских. Никогда подобного не было. Это садисты, это палачи чеченского народа. Они не воины, они никогда не были против России. Они были агентами России внутри чеченского общества. И нанесли колоссальнейший вред чеченскому народу. Колоссальнейший. Да, совершенно верно. Политика грязное дело, Лэмбо. Но мы должны научиться и этому делу. И мы должны научиться лучше всех делать, как мы это умеем. И эту работу, политику делать. Почему американцы не признали Ичкерию? Я не знаю, почему они не признали. Но, видимо, Россия слишком сильно противодействовала этому. Россия, я не знаю, какая-то маниакальная, психическая болезнь у России, связанная с Чеченской Республикой, с чеченцами. Я не знаю, это комплексы неполноценности, наверное, вот этих империалистов, что вот они не могут признать, что есть кто-то, кто не покоряется силе, не покоряется деньгам, не покупается деньгами, не запугивается. Да, если над тобой висит меч, то ты можешь сказать что-то, но это не значит, что ты согласился и стал им таким. Нет, мы другие немножко, и это их не устраивает. Нет, я не еврей, я чеченец. Самый настоящий.
Свободу независимой Ичкерии. Жаль, нет Дудаева. Да, Эмин, жаль. Вы хотите войны с Россией, чтобы лилась кровь? Михаил Поляков. Кровь, кровь льется. Кровь льется уже. Галлонами, тоннами, миллиардами тонн уже она льется, понимаете? Вы, имперская, преступная, фашистская страна, вы льете кровь повсюду. Вы лезете со своим свиным рылом, кровавым, вонючим, в чужие дома вы лезете. Не лезьте просто, а живите в своей империи, огораживайте ее, созидайте, там живите, нас оставьте. Не хотим мы с вами ни хорошо, ни плохо просто. Оставьте нас. Ну как это можно не понять? Лезете и лезете. Асан, ты работаешь адвокатом в Германии? Нет, Бармалей, я не работаю адвокатом, я работаю, мы занимаемся правозащитой. Что за интересный вопрос. Асан, если у тебя была возможность встретиться с Басаевым, что бы ты ему сказал первым? Что я бы? Ассалам алейкум, я бы ему сказал бы. И сильно обнял бы его. Ну, я это думаю, только в раю произойдет. Если мне посчастливится там оказаться, только я там его смогу найти. К сожалению. Сам видел обращение РДК к кадыровцам-чеченцам из многонациональной армии, включая украинцев, они обращаются только к ним. Ну, может, потому что в Белгород перебросили вот этих фашистов кадыровских, и, наверное, поэтому. Ну, или же это та же программа идет, чтобы накручивать против кадыровцев там и так далее. Не видел я это видеообращение, Питер Вольф, посмотрим. Вы когда православных убивали, это нормально? Евгений, ну что за бред? Каких православных? Кого мы убивали? Ты что несешь? Асан, как вы думаете, насколько чеченцы в Чечне хотят независимость и как скоро Чечня будет Ичкерией? Чечня уже давным-давно, с 94 года, января месяца, является Ичкерией, Чеченская республика Ичкерия. Когда она будет деоккупирована, я тебе не могу сейчас точно сказать. Я могу сказать, что мы сделаем все возможное, чтобы ускорить этот процесс. Что думают чеченцы, хотят независимости? Да, чеченцы хотят независимости. Любой человек хочет свободы и независимости. Тем более от фашистской Руси. Тем более любой человек из тюрьмы хочет выйти. Я не понимаю, что за вопрос. Друзья, делитесь перед нашим стримом. Делитесь. Русских не притесняли в Чечне? Не притесняли русских в Чечне. Я об этом только что говорил. Можете перелистать наш стрим и посмотреть. У нас стрим идет в YouTube и в TikTok, если что, кто не знает. Запись, все имеется. Детей в Беслане убивал, пишет снайпер. Ну зачем ты детей в Беслане убивал? Русский снайпер. Не надо убивать. Вы убили детей, которые ничего не сделали вам плохого. Осетинских детей.
Думаю, даже кадыровцы 90% глубины души хотят краха империи. 100% лямро, 100%. Но хайр хунт хуят хайр, цуна вайн баханди на вайн цаболчай, коч баряч будешь. О, халум душу нас, о опасная ситуация, что мы оманте аляте. О ублюдок сейчас, кут алдин, кут наш нац, цера питанди на вайн ночи, ам халак даряч бушунеш. Куз аштол вая и ночи, ам лырда хаус дишун. Массу эу. Тварь шашмаярил. Делдеш, уж мел бьёна абухайшон. Спасибо за подарки. Уж мел бьёна абухайшон. Не простой вайн гуш бол гаски, а це кремали, цучва ашол, и лубянки ашол, бьюхум шуй. Судинен чуа церил бью адмаш. Шейт хилур долш, отцел бью адмаш штукой. Шейт тец дей долш. Ну и отцел бьюхум шукуш. Вой барик адах цадиш. Главный враги шкудинен чуа. Вой и американ чибу. Инц украинский кият. А есть какая-то запись, не знаю. Как только начинаю говорить что-нибудь такое, сразу заходит про Израиль, и там, и тут, и там, и тут. Ой, да, и это, садоли, цуэс, эмине, Аллах, садолшам, душон церь, ой, бартхел безлэмро, ой, хаари, мочь, осад ситуацию, хайшун, ой, качек. Хар исторически, хар сандолу, кицая хиля царилмекш, цаватца цариламишят, кибайшара, хир дочум, духин стан, вэттан дол, сурт, дац. И وين حقيقة وين دستوين أو يقول أرادوا لو واحد زوجي نوشي دوي هر دوي باش قدوق أميل دس وبشيز أو ويشرا واحد صنغا دوي إشت أميل دو ولا متجم بيتر واحد سويت الميل جو سيتواتسيو خايشون الميل إنزري سيتواتسيو خايشون Так, короче, очередной идет. Так. Ну, одно и то же, что-нибудь другое. Тролли, что-нибудь другое пишите. Почему по телеку говорят, что русские всех на границе убили? Ну, обычно русские всегда так делают. Всегда. Веры ни одному слову, которое они говорят, там нет. Сегодня Путин сказал, что он готов применить ядерное оружие, нанести ядерный удар. Потому что вот эти русские добровольцы, которые сейчас вошли, они могут поднять русских. И Путин этого боится. Если бы русские осознавали, какая сила у них есть, они бы... А почему, знаете, разными таджиков, узбеков, там, это преследование, отвлечение на нацизм, там, вот эти вещи делаются в России. Потому что, чтобы отвлечь пассионарную часть русского общества от реальных врагов. Так КГБ, система, учреждения ФСБ всегда так делает. Понимаете? Им важно, чтобы на них не пошли. А вот эти русские добровольцы, они прямо указывают, Путин, правда, это не только Путин, это ФСБ и ГРУ.
Вот как надо прямо называть. И вот если они вот этот вопрос начнут продолжать, то я думаю, народ может восстать весь. Этого Путин боится. Deze lemro, deze harum giet, ayusha sakamentari. Khilit harum giet del che nog chuach o sem khil dies ица андает вообще. Deze lemro, deze только войну, а провокатор жду хирбу. Кюк бех кечен судья из кирабеш мэш бил. Ну гаск шинел амнистии рюквайцана. Гаск маири амнисти та вая бусалба хилч вай ночи хилч хилч амнисти цей чвай дойдат. نتي أدم دين حيزدين دين чуэллен пытатин и ваца амнистии цейч дойдат. Но это решаем не мы, это сомнение. Юшунис сакарат, аумадат, что это будет решать чеченский народ, чеченская власть. Бог своим мнению. После первой войны еще шваттин бардак и ценц, и мох бах и би шейн юка. مو حوات أصوات ناس BBC أصوات ناس سو حسن ريدوي ملدوي человек ورقصوا ساكرات ساعوما داتري استعوم واتتصدو غاز قيباتري شادك ديشوي شو كديرو أعمد واتري شادك ديشوي شو داتري شايل يمداي وار بويش грабит بيشي يمداي كديرو وار там ашнаш ши лечь беши умшлина шо датер молодежь ночи задействовать беш использовать беш Hunduytsashis. Яуна йолхарцу hunduytsashis. Я аздина дать, я сакарат аума дать, я инца дать, я рядовой человек. Астан, я хочу, чтобы ты был моим отцом, Бог. Но я вынужден тогда, раз сын хочет стать моим сыном, приходи, я тебя усыновлю. Что сделать-то он? Конечно. При любой дележке власти бывает беспредел. Особенно, если нет культуры и правового знания. Скажи что-нибудь Кадырову. Не мой уровень, Петр, не мой. Что еще? Я так рассказал всю его семью тебе, всю историю. Основа, ведь с одобрения американцев нас уничтожали. Нет, не с одобрения нас уничтожали американцев. Не с одобрения. Так, друзья, я на этом, наверное, свой стрим закончу. Сколько мы в эфире? 1:63. Ой, почти уже 3 часа мы в эфире. Алейкум, алейкум. Друзья, я закончу свой стрим сегодняшний. На сегодня, я думаю, хватит. Хорошенько мы пообщались. Я должен был вообще-то его на чеченском делать. Но я пока буду делать стримы на русском языке. Иногда буду и на чеченском. Так что все отлично, ребят. Следите за новостями. Ситуация очень меняется. Ядерный удар может быть нанесен фашистской России в любой момент. И, конечно же, она сразу же получит обратку, и тогда ситуация в мире в корне поменяется. На этом я свой стрим заканчиваю, друзья. Давайте попрощаемся, когда обратно будет. Завтра я буду. Завтра
днем, я просто не хочу конкретное время делать, чтобы мне не мешали. Вот сейчас, сегодняшний стрим, мы больше 2500 одновременно смотрели. Там сотни тысяч просмотров, десятки, сотни тысяч просмотров будет. А когда я предупреждаю, они мне постоянно мешают, там, и третье, десятое, поэтому я пытаюсь применять какие-то методы против вот этих фашистов. Поэтому все будет отлично. Все будет Ичкерия. Слава Украине! Господи, благослови Америку. И помоги быстрее победить имперскую, фашистскую, КГБшную вот эту систему. Всего хорошего, до свидания, друзья. Адикюэль Машуэль. Спасибо, Петри, спасибо. Все, до свидания, друзья.